Мусорная речь или слова-паразиты в нашей речи. Мы сталкиваемся с этим явлением каждый день. Ничто так не подрывает убедительность речи, ее емкость и красоту, как эти мусорные слова. Что такое слова-паразиты? Это те слова, которые человек слишком часто использует в своей речи. Ничего страшного, если человек скажет «ну, подумаем». Но если он вставляет это «ну» в каждое предложение или через предложение, тогда оно уже становится не просто междометием, а уже словом-паразитом. Его речь будут сложно воспринимать, от такой речи быстро устают. Ее не хочется слушать и уж тем более воспринимать. Из-за частого употребления слова-паразиты утрачивают свое базовое значение и становятся мусором в нашей речи. В результате речь становится неинформативной, сложной для восприятия, скучной и неинтересной. Что же это за слова? Думаю, что каждый из вас их слышал. Уж очень часто мы слышим их в течение дня. И не просто слышим, но еще и передаем друг другу, загрязняя и себя, и тех, с кем общаемся. Вот это слова. Короче, ну, как бы, это самое, просто, в общем, ты все понял, да? Вот эти слова – это слова-паразиты. Почему мы употребляем слова-паразиты? Причин тому много. Иногда нам сложно сформулировать свою мысль, мы подвисаем. Почему? Потому что не хватает словарного запаса, мы мало читаем, боимся сделать паузу в речи, и вместо того, чтобы молча подумать, сформулировать свою мысль и потом дальше продолжить говорить, мы заполняем эти пустоты словами-паразитами или словами-заполнителями пауз, такими как и так далее. Иногда люди говорят слова-паразиты, потому что хотят казаться умнее. Например, когда они говорят слова «собственно говоря», «как известно» и так далее. Как вы думаете, есть ли у слов-паразитов своя скрытая семантика? Да, конечно. Вот лишь несколько примеров. Например, слово «собственно говоря» обычно говорит человек, который желает звучать более экспертно. Это фраза-заполнитель времени. Когда человеку требуется временно подумать, он говорит «ну, собственно говоря». Такие слова, как «ну», рекордсмены по паразитированию. В этот момент человек думает, формулирует мысли, заполняет речевые паузы или хочет включить собеседника в диалог. Слово «короче» чаще всего произносит человек, которому сложно выразить свою мысль кратко. Ему часто кажется всю жизнь слишком сложным. Он пытается оставить себе место для маневра. Слово «как бы» произносит человек, который не уверен в собственных действиях и словах и пытается избежать ответственности. Слово «просто», как правило, говорит человек, который боится ответственности, чаще винит в происходящем обстоятельства, а не себя. Как же выявить слова-паразиты? Давайте мы их выявим и избавимся навсегда. Вообще, вы знаете, это удивительный парадокс, ведь каждый день мы по много раз моем руки. Моем руки, чтобы не заразиться, чтобы очистить свои руки. Однако речь – наш главный инструмент познания, общения, без которого вообще сложно представить жизнь. Мы не чистим, не очищаем ее, вообще никак о ней не заботимся, даже редко задумываемся, что она у нас есть. Как же это можно исправить? Как можно избавиться от слов-паразитов? Для начала надо выявить эти слова, потому что врага нужно знать в лицо. Как же это сделать? Послушайте свои аудиосообщения или перескажите какой-то фрагмент фильма или книги себе или другу и запишите это на диктофон, а потом переслушайте. Можно спросить также близких, которые с вами часто общаются, какие слова в вашей речи они, возможно, замечают или какие слова им мешают. После того, как мы выявили этого врага, выписали свои слова-паразиты на листочек, есть два способа от них избавиться. Первый – основательный и действенный, он требует фокуса внимания. Второй – немного смешной, но тоже эффективный. Поделюсь обоими. Первый способ называется фокус-пауза. Что для этого нужно сделать? Составьте свой черный список слов-паразитов, выпишите их на отдельный листок, затем перечеркните крестом, желательно красным, порвите на мелкие кусочки и сожгите, представляя при этом, что прощайтесь с этими словами навсегда. Таким образом, вы даете подсознанию установку, что этих слов в вашем сознании больше нет. Далее мы включаем осознанность в нашей повседневной речи и отслеживаем эти слова-паразиты, включаем фокус внимания. И далее стремимся выместить их паузами. Это самый главный секрет избавления от слов-паразитов. Наша задача – выместить эти слова паузами. Далее, когда мы молча формулируем какую-то мысль,
заканчиваем одно и переходим к другой, просто смыкаем губы и не произносим это слово. Делаем спокойную, выразительную паузу. Помните, что паузы в нашей речи – это сила. Они передают емкость смыслов, дают нам временно подумать, а нашему собеседнику осмыслить сказанное. Поэтому это главный секрет избавления от слов-паразитов. Заместить их паузами, полюбить паузы. И второй метод избавления от слов-паразитов называется пресыщение. Выберите короткий отрывок из стихотворения, например, «Я вас любил, любовь моя еще быть может», и начните читать это стихотворение, подставляя в конце каждой строки какое-то одно из ваших слов-паразитов. Например, если вы хотите избавиться от слова «как бы», в конце каждой строки вы вставляете «как бы», и получается следующее. «Я вас любил, любовь еще быть может, как бы. В душе моей угасла не совсем, как бы. Но пусть она вас больше не тревожит, как бы. Я не хочу печалить вас ничем, как бы. Я вас любил безмолвно, безнадежно, как бы. То робостью, то ревностью томим, как бы. Я вас любил так искренне, так нежно, как бы. Тогда и вам Бог, любимый, быть другим, как бы». Поэтизируя вот таким вот образом свои слова-паразиты, вы вскоре присытитесь ими, и ваш язык не захочет больше их произносить. Вы начнете их слышать повсюду, и у себя, и у собеседников. И потом останется только одно – выместить их паузами, наконец, навсегда от них избавиться. Попрактикуйте один из этих методов, и уже на этой неделе вы почувствуете, как чище станет ваша речь, как легче вам стало говорить. Ваша речь преобразится, а в награду вы получите осмысленную, емкую и красивую речь. Вы будете звучать уверенно, убедительно, и люди будут вам больше доверять.